На турецких сборах в СИД СК днепр не скучает. Как мы уже знаем, команда Дмитрия Михаленко сыграла в регби, в футбол, ну а с Черниговской Десной прелести погоды подарили нам водное поло. И все же экспериментировать в тренерских штабах не стали. Было все же большое желание сыграть в футбол. Опять же, жесткий график, но риск подвергнуть игроков травмам сыграл ключевую роль. Решение принимали в экспресс-режиме. Турецким организаторам поставлена задача найти окно и подготовить стадион на следующий день. Таким образом, в день влюбленных ск пародин, поделившись на два состава, провел сразу два матча: запланированный с грузинской гилой и перенесенный с черниговской десной по графику были кавказцы. С первых минут на поле в составе Днепра вышли в воротах Бабичин, квартет защитников Чебатаев, Сафронов, Очагава, Бровченко. В центре Батагов, Литвиненко, Панасенко, Беляев, Кучбаров, на острие Чичиков. Наполовину юниорский состав Днепрян не стушевался перед твердым середняком высшей грузинской лиги. Более того, футбол в исполнении украинской команды смотрелся. Мальчиками для битья Днепр-1 в таком коктейльном составе точно не выглядел. Подолгу контролируя мяч и весьма добротно действуя в обороне своих ворот, Днепр искал свой шанс. А как известно, кто ищет, тот всегда найдет. Под занавес первого тайма номинальные хозяева зарабатывают штрафной и вот он час Сергея Панасенко. Удар. Гол. 1-0. Во втором тайме грузины бросились отыгрываться, но пыл южан остудили замены днепрян. В запасе на эту игру у Михаленко было вписано два игрока, и оба они вышли на поле. На 65-й минуте выпускают уже прозванным в народе юным Заваровым Валентина Рубчинского. Парню днем позже стукнуло аж 17 лет. А спустя 5 минут со школьной парты на газон вышел Егор Ермолюк. 1 марта мужчина отпразднует свое 15-летие. Тяжело было, да, конечно. Ну, вышел, сдержался, все нормально, отыграл. Все, игра получилась, все пошло по плану. Не будем петь дифирамбы, но парни действительно произвели впечатление. Смелость, техника, мысль, все на месте. Как молодежь не теряется среди опытных футболистов? Да нет, я думаю, это нормально, это полезный опыт, во-первых, для них. Вот сегодня они играли в первой половине дня с команда из Грузии выиграли 1-0. Молодцы, не стушевались, команда с высшей лиги. Молодцы, это для них опыт. Завершалась дуэль с грузинами еще одним перспективным стандартом Сергея Панасенко. Но на этот раз голкипер Дилы решил, что и 0-1 для его команды довольно приемлемый результат. Первая победа игрового дня в пользу Днепрян оформлена. Старшие хвалят, насколько для вас молодых ребят пока, может быть, где-то и рано, и тем не менее лестные отзывы о вашем футболе, о том, как вы держитесь на поле, помогают ли вам ребята постарше в команде? Да, старшие хвалят, и это поддержка, это очень важно. Тяжело, когда сам там суетишься, когда старшие с тобой рядом, намного легче. Пока победители первого матча принимали ванну со освежающими напитками за 30 километров от СД, таки на приведенный в порядок футбольный газон против Десны выходила решать вопросы вторая половина команды. С первых минут состав Днепра-1 выглядел следующим образом. воротах Клещук, оборона Романюк, Лопыренок, Логинов, Шаповал. Трио в центре Кравченко, Снежко, Когут, группа атаки Кузык, Назаренко, Кулиш. Первыми свой момент нашли черниговцы, однако форвард Десны в одиночку оставленный штрафной дал маху, запустив сферу в сетку с внешней стороны. Днепор ответил активностью Кузыка, но удар Ореста пришелся выше каркаса ворот. Спустя 10 минут Днепр-1 буквально зажигает во вратарской Десны, но нанести разящий удар непровцам так и не удалось. Далее прошла взрывная пятиминутка Назаренко. Александр трижды расстреливал паста, но голкипер, как говорится, до поры до времени держал марку. Выстояв в первом тайме, уже в дебюте второго Десна вышла из берегов Днепра и поплыла. Назаренко практически с центра поля подхватив мяч, подкрался к воротам и элегантно перехитрил своего визави 1-0. Вспоминай, как забивал, что это было? Ну, что, протащил, э... Хотел бить, конечно же, подъемом в дальний угол, но так получилось, что мяч в конце подпрыгнул и получилось со стороны, что я его перекидывал. Ну, курьезный гол, но угол, как говорится, не пахнет. Похоже, травма в матче с австрийцами не помешала Назику быстро вернуться в игровой тонус. Ты пересчитывал ребра все на месте. Как твое самочувствие? Самочувствие отличное, да, ребра пересчитали. И, слава богу, повезло, что не перелом, а легким ушибом. Сейчас все нормально. Конечно, передаю всем Любимым своей девушке, своей маме, всем своим родным с праздником мы вас любим. Вот там ребенок плачет, да? Скажи, не плачьте, я скоро приеду. Не плачьте, да? я скоро приеду. Ну а после гола Назаренко мог оформить свой мяч Кулиш, мог, но не оформил, помешал вратарь. Днепр претендовал и на пенальти вот в этом эпизоде, но на сборах право пробить с точки пока не заслужил. Ближе к середине второй 45 минутки черниговцы вспомнили, что именно они представляют премьер-лигу, здорово взявшись за Юрчука. Но ни Филиппов, ни партнеры по команде так и не смогли испортить настроение голкиперу и его наставнику. В целом все вратари Днепра сыграли в этот день на ноль, чем безусловно порадовали Валерия Городова в день рождения. Жирную точку в матче поставил Игорь Загальский, блистательно выкрутив мяч со стандарта. Это 2-0 и персональный привет домой в День влюбленных. Ну, конечно, в первую очередь жену любимую. Она там дома с детьми ждет меня, скучает. Ну, родителей, ты и всех женщин. С Днем Валентина, с Днем любви. Маэстра, да, или как там уже назвали, что это все-таки было? Это случайно попал. Станиславич сказал, что ты целился. Я не знаю, откуда он знает. Ты теперь говори, как это все было. Случайно, не случайно. Подавал, бил, ну, мяч в воротах, и все это гол. Два матча, две качественные победы в один день. Безусловно, добавили настроение и команде, и всем, кто наблюдает за ходом сборов. Два матча, два разных состава. Молодежь в первом опытные ребята во втором. Как этот день прошел для Днепра? Ну, день действительно был насыщенный, день рождения у Валерия Васильевича, вратари сделали ему подарки, на ноль сыграли. Не получилось у нас вчера сыграть из-за непогоды, вот, поэтому ситуация была такая, что по два человека на замене было. Первый тайм против хорошей грузинской команды. Молодежь наша была на замене, вышла, порадовала, довольны мы Хорошее содержание было, тяжело было, может быть, в конце, потому что для этого этапа 90 минут ну, довольно большой объем. Понравились молодые ребята, хорошо поработали и в конце характер проявили, потому что пришлось обороняться много времени. Вот второй матч против команды, очень хорошей команды Премьер-лиги тоже был качественным. Может быть, нам немного повезло при счете 1-0, два момента было у противника которые они могли реализовать. Но э, в итоге удача улыбнулась нам. Забил Игорь Загальский красивый мяч. Вот, э, качество игры хорошее. Видно, мы прибавляем в комбинационном плане, мы прибавляем в понимании игры, требований. Поэтому хотел бы поблагодарить всех ребят, похвалить их. Э, завтра заработали полдня выходного после тяжелого насыщенного дня. И будем готовиться к последней игре и к отъезду домой на небольшой перерыв. В прошлом году на этом же стадионе практически один в один забивал другой исполнитель. Помните ли вы вот с кем похож гол Загальского? Ну да, мы сразу на лавочке вспомнили. тот же Игорь Когут такие моменты не забывает. Это Ярик Поплавка забил мяч. Но если тот мяч был случайным, то этот, мне кажется, был более закономерным. Игорь туда и бил в принципе. Поэтому помним, помним Ярика. Хорошее настроение. Сегодня все-таки 14 февраля. Можно ли посвятить эти две победы всем, кто любит, всем влюбленным? Ну да, можно. Раз такая дата символичная, мы посвятим и всем, кого мы любим. И Валерию Васильевичу тоже приятно. Легенда Днепра, поэтому тоже поздравляем его с днем рождения. Желаем ему крепкого здоровья. Ребят, пошли первая группа, вам растираться уже. Завершал первый турецкий сбор СК днепр матчем с крепким середняком высшей лиги чемпионата Беларуси футбольным клубом «Городея». В этом поединке Дмитрий Михаленко вновь дал возможность сыграть практически всем, кто работает на сборах. В первом тайме состав украинской команды выглядел следующим образом. В воротах Юрчук, линия обороны Романюк Лопыренок, Очагава Шаповал. В центре поля Кравченко, Рубчинский, Кугут, Снежко Назаренко на позиции форварда Чичиков. Команды без особой разведки вошли в игру, создав по паре полумоментов уже в дебюте матча. Ну а далее инициативой больше владел Днепр. И если первый удар Назаренко принял на себя защитник и вратарь спокойно забирает мяч в руки, то дальше, позволив белорусам проверить в работе Юрчука, сначала выстрелом с дальней дистанции, а чуть позже читаемым прострелом, Днепр просто таки присадил и соперников, и всех присутствующих. Кравченко обыгрался с Назаренко, катнул и Александр рисует свой очередной шедевр. Такие мечи можно смотреть вечно. 1-0. Если я, что его уведут, есть вещи, на которые я не могу повлиять. Поэтому тут такой момент. То, что он на хорошую игру показывает сейчас, это точно. После забитого мяча Днепр пошел добивать ошарашенного соперника и в борьбе выцарапывает еще один перспективный момент. На этот раз белорусы отскочили. Но, как говорится, нервы не железные. Ошибка защитника, рука и это пенальти. Кравченко. А нет, мяч отдают Рубчинскому. Валентин пробил, но кипер подтащил удар юного вундеркинда. Обидно. Сегодня ты был на поле, тем не менее дали пробить валику. Что это было? Это была моя инициатива поддержать э, пацана. Он хорошо сегодня играл, выделялся. Э, я у него спросил тоже. Он в жизни такой стеснительный на поле. Он все равно более смелее, не уходит от борьбы. Это очень похвально, молодец. Поэтому хотелось, чтобы он забил гол, тем более день рождения был, чтобы сам себя поздравить. Абсолютно ничего страшного, что он не забил. Это даст ему и опыт, и я думаю, это ему поможет, даже тоже станет он сильнее. Поэтому, ну и все ребята согласились, что надо ему дать пробить. Поэтому жалко, что не забил, но опять же это все сборы. Лучше пусть в сезоне будет забивать как вы думаете, с психологией справится парень и поможет ему главный тренер? Да справится, да, мы поможем ему в этом. То, что ребята доверили, тоже, мне кажется, показывает о здоровом настроении у нас в коллективе. Мне кажется, хороший жест от ребят, поэтому, ну ничего, это все мелочи, ошибки будут, его голы еще впереди. Под занавес первого тайма Днепр продолжал кружить у ворот соперников, заставляя крутиться по всему периметру кипера Городеи. Но до разящего укола дело так и не довели. Фу, команда понравилась. В первом тайме хорошо они контролировали мяч. Мы больше оборонялись, искали свои моменты. То есть соперник очень понравился. До финального свистка несколько хороших моментов было у Чичикова, увы, но в этот день у Алексея в завершении атак что-то пошло совершенно не так. Днепр устроил откровенный штурм, но мяч после удара капитана ушел в сторону от каркаса ворот. Смена составов. Во втором тайме в составе Днепра прошла стопроцентная ротация. Таким образом, место воротах занял Клещук, квартет защитников Бровченко, Сафронов, Логинов, Полевой, Батагов, Панасенко, Загальский в центре поля, группа атаки Кузык, Кучбаров, Кулиш. С первых минут за дело берутся белорусы, разминая Клещука. Для начала со стандарта, а чуть позже зарядив сферу в никуда. Далее арбитр не увидел фон на Батагове, в результате чего Логинову пришлось долго бодаться, выдавливая форварда подальше от опасной зоны. В итоге Сергей получил микротравму, а белорусы прощают Непрян за минутный сумбур в матче. Вновь заговорила Пушка Панасенко, но как с грузинами у Сергея удар не задался, только угловой, который бережно отыграл выше ворот Кулиш. Ну а далее Днепр проспал размашистую атаку Городеи. Подача и на подборе расторопней всех оказался Сорокин. 1-1. Днепр попытался вырвать победу, организовав еще пару атак, но тщетно. Финальный свисток – Ищия. 1-1. Может, не получилась у нас сегодня атакующая игра, но на то тоже были причины и смешанный состав. Молодые ребята играли. И качество поля тоже очень скользкое было, поэтому не получалось, может быть, все. Но довольны отношениями, в принципе, качеством игры. Все было ну, нормально. Довольны не получили травмы, никто. Это важно для нас. Я полностью удовлетворен спаррингом. Во-первых, самое главное то, что игра прошла корректно. Без трам, да, мы соседи, как говорится, дружелюбные страны. Вот приятно было встретить коллег. Здесь даже общих знакомых нашли. Вот. Ну а по игре я скажу, я думаю, что равная игра. Были моменты и вашей командой, у нас были моменты, поэтому я думаю, что справедливость. И все-таки нам интересно вот мнение специалиста о нашей команде. Почему? Потому что у нас очень много молодежи играет, очень много ребят 17-18 лет. Как вам вообще уровень команды в СК днепр ну, я вам честно скажу, что ребята понравились, команда видно, что обучена, команда бегущая. Вот. Я смотрел в турнирную таблицу, знаю, что вы лидируете вот, с отрывом 5 очков. Поэтому, думаю, все у вас будет хорошо и решите самую главную задачу выхода. Матчем с белорусами Днепр завершает первую часть турецкого сбора в Сиде. Прошли сборы очень быстро. Ну, две недели, они всегда вдалеке от дома, всегда проходит очень тяжело. Но сейчас эти сборы, то, что много игр, отличная атмосфера в команде. Поэтому прошли сборы, даже не верится, что завтра мы, дай бог, все нормально и доедем, и долетим, и будем дома. Поэтому сборы прошли отлично, даже не хочется говорить о каком-то негативе все положительно. Даже те поражения, которые были, я думаю, нам на пользу пошли при любом, потому что выигрывать там, это тоже все... всегда выиграть, это тоже плохо. Те же австрияки нас чуть-чуть побили и указали на наши слабые стороны. Мы сделали выводы и следующие игры играли лучше. Тоже поражение Олимпику, ну, как минимум мы не заслуживали поражения, даже, наверное, ближе были к победе. Поэтому я считаю, что даже негатива, я считаю, нет. Новички, видно, как они растут и впитывают требования, которые ставят тренеры им. И видно даже первые игры, которые уже заключительные игры мы играли, насколько они вписываются в нашу команду, насколько они понимают наш стиль футбола, стиль игры. Та же молодежь тоже растет на глазах, ведет себя уже более смелее. И в игре это тоже видно, вот последние игры молодежь вообще выглядела здорово, поэтому это очень... Положительный и позитивный момент, что у нас есть концепция, есть философия футбола, и новички, и молодежь ее впитывают, и оно видно на поле все. Егору 15, Рубчинскому вчера 17. Как люди могут с таким, они там практически в сыновья годятся. Как находите общий язык, и как работается с такими ребятами? Отлично работает, всем прекрасен футбол. Что в футболе может себя проявить и взрослый, и молодой, и высокий, и худой, и быстрый, и медленный. Тут, наверное, больше интеллект, техника. Поэтому та же молодежь, я считаю, что очень большое будущее у них хорошо выглядит. Самое главное, чтобы они хотели учиться и много работали. И я думаю, все у них будет нормально. Поэтому очень приятно находиться с ними. И они же они в игре, особенно вот заключительные игры, показывают, что я думаю. Даже не в далеком будущем, а в ближайшем будущем это будет боевые единицы для нашей команды. Качество сбора тоже, можно сказать, хорошее. Были качественные игры. Дали возможность молодежи почувствовать вкус взрослого футбола. Ну и условия были нормальные, поэтому завтра едем домой перевести дух и потом снова приедем же на следующие сборы. С 23 числа по 9 марта будет сбор здесь же, на этом месте. В этой же гостинице противники есть, но немного позже уже точно уточним, кто.